окна скрипят, как лысина мужа. Я как-то вымыла окна этим способом, и они реально начали скрипеть от чистоты. И без всякой дорогой химии, что особенно приятно. Сначала убираем всю зимнюю грязь, она прям слоями снимается. Берем теплую воду и добавляем туда немного средства для мытья посуды. Я использую жидкое хозяйственное мыло, оно отлично справляется с жиром. Протираем стекла, чтобы убрать основную грязь, а потом делаем настоящее волшебство. Разводим в воде немного марганцовки, чтобы раствор стал слабенько розовым, и этим раствором еще раз проходимся по стеклу. Протираем все на сухо и смотрим, окна блестят, будто только что вставили новые. Больше таких идей ищи в моем телеграме по ссылке шапки в профиле.